Фиктивный. Давайте я немножко подкорректирую. Акцию объявил не лихолит. Акцию объявили ветераны добровольческих батальонов Донбасс и Айдар. В координационный комитет входит, кроме лихолита, это бывший боец и исполняющий обязанности начальника штаба Айдара. Подполковник Виногродский, это второй командир батальона Донбасс, это человек, награжденный орденами, медалями. Сейчас он демобилизован. Это подполковник Акимович, человек, закончивший. Военное училище в камне Подольском и инженерная академия Минифрунзе. Он начальник штаба. И третья, народный герой Украины, который награждает волонтеры, подполковник Надирадзе. Они четко заявили, я в данной инициативной группе не состою. Я как народный депутат поддерживаю их действия. И буду сделать все для того, чтобы в отношении них не было репрессий. И буду помогать им доносить свои месседжи. Их цель за два года ничего не было сделано для прекращения торговли с оккупированными территориями. Могу привести один простой пример. Уголь. Наши э, ТЭЦ действительно очень многие заточены под уголь марки А, антрацит. Однако переделка котельных, хотя на Салек министр топлива и энергетики заявляет, что это все возможно это сделает, за больше чем два с половиной года войны под уголь других марок не было осуществлено. Второе, а, насколько я понимаю, сейчас мы можем и имеем возможности по формуле Роттердам Плюс закупать уголь для обеспечения нашей энергетической независимости в других местах. В ЮАР, например. Однако первая партия, поступившая из ЮАР, хотя она была сожжена в топках, вызвала скандал, потому что прокуратура начала расследование: что якобы уголь некачественный. Зато сейчас мы слышим другие скандалы. Последний о закупке компании Центр Энерго, а, якобы у ЮАР через панамские офшоры уголь, который фактически поставляла российская железная дорога. Это расследование, проведенное украинскими журналистами, который был добыт на оккупированных территориях и в Ростовской области Российской Федерации. Я считаю, что если сейчас правительство имеет возможность закупать уголь не в государстве агрессоре, не у террористов, а мы знаем, что очень большое количество угля поступает и из копанок, где они фактически рабским трудом добываются, я видел массы видео с оккупированных территорий, где шахтеры жаловались, что они не выплачивают зарплату, то есть это сверхприбыли. Я считаю, что мы, имея войну, не должны позволять боевикам и нашим украинским олигархам вести свой бизнес. Я не знаю, как воспринимать слова депутата Онищенко, который заявил о том, что с каждой тонны угля с оккупированных территорий через депутата Каноненко имеет президент Порошенко свою долю. Я очень надеюсь, как гражданин Украины, что это неправда. Потому что для меня дико было бы знать, что президент воюющей страны на этом наживается. Я верю, что вследствие установят, что это неправда. Я надеюсь на это. Но я не понимаю, почему за два года ничего не было сделано. И теперь вопрос. Зачем и для чего абсолютно ясные и понятные заявления хлопцев перевирают? Их превращают в блокаду Донбасса, в блокаду жителей Донбасса. Хотя речь идет о том, чтобы наступить на кошелек главарям террористов и тем людям, которые наживаются на войне. Это первое. Второе. Они сейчас идут двумя путями. Первое ⁇ юридический путь. Второе ⁇ путь прямого действия. Юридический путь. Сейчас они написали запросы во всей инстанции, в СБУ, в прокуратуру, в МВС, в том числе в управление железной дороги. Поясните, пожалуйста, почему во время войны в нарушение закона об обороне у нас идет с оккупированной территорией торговля с... Воташками российских наемников. Второе. Они лично посещают руководителей этих инстанций, они уже посетили железную дорогу для того, чтобы задать эти же вопросы. Третье. Они организовали на Майдане э, мобилизационный штаб, в котором в том числе собираются подписи граждан под петициями и исками в суд о признании подобных вещей преступными. Теперь акции прямого действия. Насколько хлопцы объяснили, они уже установили 8 переходов, где идут товарными партиями уголь, металл, лес. Они будут привлекать журналистов, все акции будут абсолютно делаться под камеру. Они будут привлекать народных депутатов. Они обратились, кроме меня, еще к нескольким народным депутатам, которые им помогали в 2014 году. Я об этом сейчас вкратце скажу. Это народный депутат Соболев, народный депутат Поросюк, Соболев Егор. Это народный депутат Костенко и народный депутат Тарас Пастух. Они попросили сделать так, чтобы максимально их действия были публичными, чтобы по ним не возбудило уголовные дела Военная прокуратура, возглавляемая человеком, в отношении которого сейчас НАБУ предъявила обвинение в а, незаконном обогащении, они не хотят, чтобы их подорвали и уничтожили, а потом, не, не, чтобы не, нашло, не нашли концов. Я, как народный депутат, который считает, что мы должны жить по закону, исполнять закон об обороне, а любые соглашения международные должны быть ратифицированы парламентом, буду им помогать. Это первое. Второе. У них есть опыт уже позитивный. В 2014 году, в декабре, когда были блокированы конвои Рената Ахметова в Донецкой области, а в Луганской области Айдаром, Донбассом блокировались сигареты, блокировались алкоголь, и все это разворачивалось назад. То есть они делали то же самое, что делал потом губернатор Москаль. Все люди, которые приходили к договариваться, они им объясняли, что дана команда в случае всего садить их на яму. Это был еще прообраз тех буждающих танков, которые потом власть там организовывала. И тогда реально... Была создана ситуация, когда через 10 дней после этих событий были отпущены плены, в том числе донбассовцы. Звучат обвинения в том, что это не согласовано с властями. Звучат обвинения и слова о том, что президент против и что военнослужащие должны выполнять команды. Да. Но, наверное, людям, которые это озвучивают, неправильно донесли. Хлопцы не являются военнослужащими, они демобилизованы. И для них президент верховного главнокомандующим не являются. Это раз. Второе. Президент не царь. Он действует в рамках своих полномочий. А хлопцы имеют конституционное право защищать Украину. Точно так же, как в 2014 году, когда вне правового поля они брали оружие и добровольцами шли на фронт. Точно так же, как на Майдане, когда вне правового поля они привели к власти тех людей, которые сейчас управляют Украину. Вне правового поля это было народное а... Но в 2016 году уже немножко правовое а что, а поле а что, а по сравнению какое с вами. Я прошу прощения, а какое да. правовое поле, если мы сейчас видим ни одного посаженного террориста и сепаратиста, если мы видим продолжение воровства, если мы видим, когда добровольцы всяют в тюрьму, если мы не видим ни одного посаженного а, человека, который вместе с Януковичем воровал, если мы видим новые скандалы, если до сих пор не передано в суд дело по Лавайской Дебальцево. Чем эта ситуация отличается от 2014? Я последнее скажу и закончу. Ни Турчинов, ни Порошенко никто либо, ни Гройсман, не являются царями. Они всего лишь наемные служащие, которые нанимают народ. Если народ чего-то хочет, а он хочет, чтобы если война, то хлопцы, которые стреляют на передовой и умирают за Украину, не видели те эшелоны, которые несут миллионы и миллиарды чем-то карман. Они хотят, чтобы закончилась война и чтобы они могли жить этой жизнью. И точно так же, как они создали добровольцев в свое время, когда не было армии. Точно так же, как появились волонтеры, когда не было обеспечения Министерства обороны. Сейчас, если народ захочет, у хлопцев все получится. Если не захочет, не получится. Все будет, как скажут люди. И Георгий Тука продолжал.